Якщо простежити розвиток домбасських євромайданів, і як місто від того, що воно або до вас приєднувалося, або байдуже спостерігало, перейшло в такі проросійські агресивні акції, що стало найбільшим тригером, як каже Сергій, що найбільше людей спонукало так сильно змінити позицію? А я можу це сказати, це дуже легко опять же, просліджуються в нашому випадку в Донецьку це було конкретне дійство представників місцевої партії регіону. представители местной власти. У нас есть, ну точнее был уже такой секретарь горсовета Сергей Богачев, секретарь Донецкого городского совета, который стал после того, как сменилась власть в Киеве, целенаправленно разжигать паранойю. То есть он до этого приходил на наши Евромайданы, там выступал, то есть он как бы стоял за вот этими всеми тетушками, которые нас били, это было очевидно, но а выступал он за какой метор? Через что он <связан> <связан> Ну, он пытался нам сказать, что, значит, мы марионетки США. Ну, в общем, все это как, как обычно, да. И ä, была ситуация какая. То есть, они э, стали запугивать город, что на Донецк движется колонна автобусов с правым сектором, с фашистами, с террористами, которые сейчас захватят облгосадминистрацию, которые сейчас захватят весь город, начнут всех вырезать, громить, все крушить. И они Стали подвозить автобусы с шахтерами к нога. шахтера выставлять в оцепление, якобы для охраны донога от вот этих, значит, террористов, мнимых, да, как они их называли там правосеков. При этом лично Богачев выступал в эфире там, местного телеканала и сказал, что уже едет, значит, 700 человек. Потом, когда его поймали за язык, как говорится, ну и сказали, а где же они, он сказал... Вот у меня только что поступила информация от ГАИ, что буквально вот на подъезде к Донецку Западная. развернулась, развернулась эта колонна и уехала. То есть якобы они испугались нас и решили не атаковать. Ну, это был, конечно, дешевый фарс, но тем не менее, на самом деле стали заваривать, значит, они окна в Донуга, стали заваривать выходы такими железными решетками. И как впоследствии оказалось, то есть действительно эти решетки оказались нужны, но они опять же не помогли, то есть потому что вот уже буквально через пару недель это же до Нуга штурмовали действительно толпы экстремистов, действительно штурмовали фашисты, но не украинские, как о том было объявлено, а вот эти пророссийские, включая людей, которые приехали из России, из Ростовской области специально, провокаторы, включая местных дончан. То есть, таким образом, как бы вот посеяв эту истерику, посеяв эту панику, местная власть специально раскачала ситуацию и добилась вот этих беспорядков. Сергей Алексей, вот Денис, он больше покладал ответственность на местную власть, за то, как резко изменилась настроение, но, возможно, были какие-то помилки сделаны и в Киеве, возможно, успешно, трохи Верховная Рада Ухвалила законопроект, який таки не був зрештою підписаний Турчиновим, але набув великого розголосу про скасування закону про регіональні мови, можливо, якісь інші події так різко кардинально поміняли ситуацію в Луганську. Ну я думаю, що і це теж зіграло свою роль в отношении язиків. Но в принципі сценарій тот же саме, що Дениса звучало у нас розжигалась про що К нам їдуть фашисти правосеки і ну, може бути. Оригинальностью Луганска было то, что Серпокрылов со своей атакой удара на Антимайдан поспособствовал этому всплеску. То есть там, ну, это был, было нападение, которое вложилось 20 минут, то есть они там э, пофотографировались на центральной площади Луганска возле памятника Шевченко и разбежались. А где-то спустя полчаса э, собралось уже порядка 250 человек. На площади и это было как раз то самое подтверждение, что вот наконец-то эти правосеки приехали. И возможно с этого началось именно активное уже. Хотя правосеки были из Луганска хорошо известны и просто-напросто, конечно, делали себе. Но я думаю, что они выступали просто пешками в спланированной тщательно российскими спецслужбами игре, и точно так же, как явилась пешкой законопроект, поданный Фарион. Давайте будем называть вещи своими именами, потому что можно по-разному относиться к членам партии «Свобода», да, которые очень сильно нам помогли и с законом люстрации и так далее. И дай Бог им здоровья, тем людям, и которые порядочны. Однако, я думаю, что они не попали в Верховную Раду как раз из-за таких э, провокаторов, которые явля является товарищ Фарион. Я называю товарища не случайно, поскольку коммунистов бывшими не бывает. Вот. Это человек, который действительно сознательно э, в, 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 спустил этот триггер, и мы, находясь там, мы прекрасно понимали, что то, что она сделала, сейчас повлечет за собой необратимые последствия. Просто необратимые последствия, поскольку это нужно, не нужно, можно, ей просто нужно было выйти и сказать. Даже можно было и законопроект не подавать.